Читаем парламентскую газету от 28 июня 2019 года под номером 24. О том, что будет. Автобусных перевозчиков станут проверять строже. С 1 июля вступает в силу норма о проведении плановых выездных проверок перевозчиков, утвержденная в постановлении правительства о лицензировании автобусных перевозок. Напомним, с 1 марта все автобусные перевозки в России снова подлежат лицензированию. Новая норма регулирует порядок проведения плановой выездной проверки лицензиатов инспекторами Ространснадзора. Предмет их проверки ограничивается перечнем контрольных вопросов, относящихся к выполнению лицензионных требований. Среди них проведение техосмотра для автобусов, медосмотра для водителей перед каждым рейсом, оснащение транспорта тахографами и аппаратурой ГЛОНАСС, соблюдение режима рабочего дня и времени отдыха водителей, использование автобусов, указанных в договорах ОСАГО и так далее. Деньги дольщиков защитят счета эскроу. Строительные компании не смогут привлекать деньги дольщиков напрямую. Согласно закону, который вступает в силу 1 июля, покупатели будут перечислять деньги на банковские счета эскроу. Застройщики смогут получить эти средства только после сдачи дома в эксплуатацию. Само строительство они должны вести за счет кредитов. Некоторые компании смогут достроить часть объектов по старым условиям. Закон, в котором определены критерии для возникновения таких прав, также обретает силу 1 июля. Россиян спасут от кредитной кабалы. С 1 июля максимальная процентная ставка по кредитам не сможет быть больше 1% в день. При этом все платежи по кредиту не должны превышать двукратный размер основного займа. Со следующего года лимит сократится еще больше. Сумма штрафов и пений по кредиту снизится до 1,5-кратного размера основного займа. Такие ограничения предусмотрены поправками в законодательство о займах, которые были приняты в декабре прошлого года. Они распространяются и на микрофинансовые организации. Данные нововведения разрабатывались ради защиты граждан от непомерных аппетитов кредиторов, особенно работающих в сфере микрозаймов, а также для снижения долговой кабалы россиян. А она последние годы стремительно росла. По подсчетам экспертов, около 49 миллионов россиян живут на заемные средства. При этом почти половина, 46% заемщиков в начале прошлого года имели дело именно с потребительскими кредитами. Кроме того, с 29 июня, согласно поправкам в налоговый кодекс, музыканты освобождаются от уплаты госпошлин на вывоз струнных инструментов, относящихся к культурным ценностям. С 1 июля в соответствии с приказом ФАС «Газпром» увеличит на 1,4% оптовые цены на газ. С 1 июля постановлением правительства госзакупки иностранного вина ограничены. Статьи подготовила Марина Третьякова. Специально для рубрики «Читаем газеты» Олеся Григорьева.